Хочу рассказать, как я вылечил кашель, который у меня был в течение нескольких месяцев. Все начинается стандартно, так сказать. Варим картошку. Вот она горячая, обычная картошка. Значит, вся премудрость вот в этом устройстве. Чтобы пользоваться этой картошкой спокойно, не обжигаясь, значит, необходимо взять термос литровый, желательно. Здесь должна быть крышечка из пеноплекса, трубочка, которая впускает воздух внутрь термоса. Трубочка 6 мм. И трубочка, которая для дыхания этой картошкой. Трубочка 8 мм, длиной около метра. Значит, берем эту картошечку, аккуратненько ее отсюда горяченькую загружаем в термос. Пока она горячая, она сухая, без воды. Без воды, потому что термос может лечь на бок, когда я возьму его с собой в кровать, и водичка будет мне там совершенно ни к чему. Вот вся картошка здесь. Ушло, по-моему, 5 штук. Значит, теперь, чтобы крышечка у нас не слетела, мы ее удерживаем веревочками таким вот образом. Вот и все. Теперь, значит, чтобы приступить к дыханию, необходимо взять в рот конец этой трубочки и втягивать воздух в себя. Делать это надо лежа в постели. Вот температура этой картошки позволяет вот таким образом дышать 20-25 минут. Вначале может она показаться горячей, поэтому первые 5 минут надо дышать осторожно. Вот таких 8 процедур мне хватило, чтобы я избавился от многомесячного кашля с мокротой. Вот так все просто. Вдох через рот, выдох через нос. Трубку желательно не вынимать. Процесс как бы непрерывный. Все так просто и очень эффективно. Спасибо за внимание.